исполнился еси во славе Христе Боже наш, радость сотворив и учеников, обетованием Святого Духа, извещенным им бывшим благословением, якобы еси Сын Божий, Избавитель мира. Боже наш, На горе Елеонской затихли шаги, 40 дней пронеслись, словно краткий миг. Спас стоит среди тех, кто его полюбил. Мир небесный сердцам в этот час подарил. Взгляд устремлен в синеву высоты, где расцветают иного мира цветы. Свет облаков обнимает стопы. Ввысь возносится Царь и Господь, обожая смиренную плоть. Ввысь возносится Царь и Господь, обожая смиренную плоть. Белоснежных одежд неземной огонек, тот, кто вечен, теперь от земли далек. Ангел кротко вещает, вернется он вновь, оставляя в завет нам свою любовь. Взгляд устремлен в синеву высоты, где расцветают иного мира цветы. Свет облаков обнимает стопы. Ввысь возносится Царь и Господь, обожая смиренную плоть. Ввысь возносится Царь и Господь, обожая смиренную плоть. Не оставил сиротами нас в этот день, растворилось сомнений и горести тень. Дух Святой снизойдет Укрепит и спасет в царство вечного света, за ним поведет.